троне сидит. Нерадостно что-то в округе. Платочек свой яркий в руках теребит. Заняться ей нечем от скуки. И лес-то красавчик в молчанье стоит. Журчат лишь ручьи беззаботно, а солнце в зените жарою томит. Старушка зевнула дремотно. Нет, надо взбодриться, решила она. Взмахнула своей рукою, и вмиг на краю горизонта пошла вдруг грозная туча стеною. А ветер и рад поиграть озорник, по крышам прошелся, по кронам, к березкам игриво в порыве приник и к травам помчался с поклоном. Бабулька хихикает, весело ей, сверкнула своими очами, и вспыхнуло небо все морем огней. Гром-батюшка топнул ногами. Пустилась природа неистово в пляс, смеется, хохочет слезами. Промчалась по душной округе, резвясь, и к трону вернулась лучами. Уселась довольная, дышит легко, ее ветерок освежает, румянец, пышет здоровьем лицо. Радушно старушка вздыхает.